Нечистый воздух рвется в душу. Внутри дыхание любви. Нет, твой покой я не нарушу. И ничего не говори. Летай возвышенно, как птица, или порхай, как мотылек. Ты ярко-крылая жар-птица, и это твой шальной порог. Твое незримое пространство я не нарушу, так и знай. Но ты меня держи за руку и никуда не отпускай. Я буду ангелом мечтаний, звездою яркую во мгле. Не нужно даже и свиданий. Ты только помни обо мне, что где-то есть такой влюбленный, который безутешно ждет. И если только будет нужно, на зов чуть слышный он придет. И распахнутся счастья двери, оковы тяжко упадут. Порой я сам себе не верю, что происходит с нами вдруг. Расскажешь, где ты пропадала, а я, все выслушав, скажу, что я тобой, моя родная, всем сердцем свято дорожу. Нет, это все пока что сказка в стихах, что создал для тебя, как мне нужна любовь и ласка, что ты хранила для меня.